Сначала <головый отец> представляетесь. Да? Так, уже э, работает? Да, поехали, Тимур. Э -э, Штепенко Светлана Ивановна, депутат городского совета, блок Наталья Витренко, народная оппозиция. Э -э против того чтобы нашу молодежь убивали алкоголем не, ну это понятно сигаретами это и понятно. наркотиками все против все против мы уже конкретные действия я, я еще при... не нашел кстати ни одного человека который бы сказал что я за нет, вот, конечно не нет, не нашел я, ни я одного когда-то в газете 2000 я читала не знаю насколько это правда нет что к сожалению тема наркотиков это с Киева идет Thank you Светлана, ой, забыл, Светлана Ивановна, Я мы понимаю, не выясняем, да. откуда она идет. Мы и в своей маленьком общине, точно, точно в своей маленькой бейзмей, громаде хотим понимаю, вы, решить, вы... реально возможно ли что-то делать, Я не ждать. за то, чтобы, если надо, то проводить тестирование, тестирование среди надо? всех, пожалуйста. Я не боюсь, не курю, не пью, ну, а наркотики вообще даже и приблизительно не... Как Вы думаете, и, сколько, сколько депутатов со? согласиться на тестирование, сколько откажется? Я думаю, что большая часть согласится. Почему-то мне кажется, что большая часть согласится, меньшая часть откажется. От какого числа мы О начинаем? Охота бы верить в то, что это будет именно так. Потому что большинство более адекватные депутаты. Есть, конечно, Пожелайте нашему молодому движению в Новый год что-нибудь, чего-нибудь хорошего. 2010 год. 2010, год. 2010 год. Не сбавлять, не отчаиваться. И продолжать. Правда всегда должна побеждать. Ведь за правду всегда боролись истинные христиане. Мы истинные христиане. И только борьба за правду при помощи. Нормальных, надежных людей. И церкви, конечно, нашей христианской. Может победить. Сдаваться нельзя. Никогда. Нас хотят уничтожить. А мы будем бороться. потому что нас не уничтожили. А наше будущее молодежь. Вернем будущее. Каждой, не только нашей, а каждого народа. Это молодежи. Молодежь. И за нее надо бороться. И стоит бороться. Спасибо. Пожалуйста.